Друзья, всем привет! Сегодня решили записать видео на тему нашего обычного дня. Все поснимаем, классное видео. Погнали! Сейчас, когда ехали на этот объект, с нами случилась такая история. Давайте я вам расскажу. Быстренько задавит. Соня. Я говорю, вы знакомы, да? Приехали на наш объект. Фасад тоже сделан нами. Внутри идет работа. Погнали смотреть. Полностью сделано армирование сеткой внахлёст на 10 сантиметров.